Да. Здесь борьба. Вива Куба. Вива Куба. Пофотаться это видео. Да. Видео не очень получается. Давай, танцуйте, что вы за чушки? Давайте. Втроем. Канкан, давайте канкан. А давайте канкан. О, ну что можете втроем? Привет! Подписывайтесь на канал в YouTube. Юрка Цыган. Там круто. Очень круто. Так, девчонки, что сломалось? Все, Рассказывайте. кончилось, сломались мы. Вы сломались, просто решили прилезть, да? Почини нас, детка. Починить вас? Фотографируемся с машинкой. Так, пока я чиню, короче. Ребята, всем пока. Я чинить. Не, молодец. 18+ на YouTube не пропустят. Нифига себе. Ты фея? Да, лесная. Лесная? Да. До леса сходим. Покажешь мне леса? Как-нибудь. Покажи мне экскурсию по Нет, лесу. спасибо, как-нибудь сами. Не, клевый костюмчик. Спасибо. А можешь повернуться? Нет, не поворачиваемся. Тяжело, да? Да. Вообще Ладно, я сам. я сама. А говорила, не поворачиваешься. да. Феи ничего не боятся. Пол нажми и держи. Ништяк. Сцена на колесах. Это вообще крутая штука. Да, вот Барс. Девушка, может, все-таки арестуете? Ну, арестуете. Я сейчас нарушу, я быстро-быстро сейчас буду бегать, превышать, а вы меня... Ну, просто для вида остановите. Остановите меня. Чита-чита-дрита, да, не заводной. Оп, чита-чита-дрита. Ты потанцуй со мной. А давай эту, кто проживает на дне океана? МС Тимоха? Привет. Вот, ребята, кто старый клабер, знает, наверное, кто такой МС Тимоха. Еще с 5-го угла. Наверное, знают. Диджей Терминатор и МС Тимоха. Знаменитая пара, дуэт. Как у вас дела? Чем сейчас занимаетесь? Вон сцена наша стоит. Что будет? Будет. Шоу будет, начнется. Радио МСМ ведет, все дела. Вот, она танцует. Спасибо. Я бы хотела задний план испортить. А, испортить? По-моему, ты украшаешь его. Обращайте внимание. И кого слушаешь из олдскула? Мне нравится Public Enemy, Onyx, мне нравится Wu-Tang Clan. И, пожалуй, больше я никого не слушала, потому что мне неинтересно. Вообще Этого красота. вот так достаточно. Черепкова! Сиськи! Голосуйте, у нас есть сиськи! Нет, ну...
В Жигулях, походу, все В плачут. Жигулях все плачут. Проверим, слабо, нет? А слабо? Слабо! Следующее! Слабо? А вы щечку у меня. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну да. По-царски. А где у вас барчик? Никто не нальет? Люди, налейте кто-нибудь, чтобы полный антураж был. Че, у вас бухнуть нету ничего? Ну, ты уже не первый об этом спрашиваешь, конечно. Такое ощущение, что люди в наш раз... Понимаете, какая штука? Я вот еще когда шел сюда, я об этом не думал. Вот сел по-царски так, Да? увидел вот эти кружечки и подумал, Да, ну сразу неплохо было бы включает, да. такого American style. многолетнего American style, да. Виски. Whisky. Double whiskey, please. Байкал Мотор Шоу! Байкал Мотор Шоу! Еще раз! Байкал Мотор Можно я проскочу, пожалуйста? А где у тебя еще татушки? Что написано? А нельзя говорить. Ладно, я буду читать. Дай. Dance is life, my heart. Dance — это жизнь моего сердца, что ли? My life, my rules. Моя жизнь, мои правила. Далее. У него канал YouTube, смотри. Learn, daddy, hate, and you will learn to... Это же из песни слова, да? Нет. Нет, да? Ну ладно. Блять. Учи папу ненавидеть... Так, подожди. Learn, daddy. Это учить папу, что ли? Учить папу ненавидеть и... You will learn to love. Учите папочку ненавидеть. И научите его любить, короче. Нет. Умей смертельно ненавидеть, и ты научишься любить. Да это стихи прям какие-то. Да. Умеешь так? Как? Давай попробуем. Нет. Да давай приколимся. Я только танцевать умею. А вот все говорят, что творческий человек, талантлив во всем. Давай, Что надо делать? попробуем. Кто-то пернул на сцене. Всем привет! Второй день! Опа-па-па-па-па-па! Тут, как всегда, весело возле этого автомобиля, ребята. Я не знаю, что сказать. Пойдем дальше, будем искать Толяна.
Вот. Сейчас здесь вы Здорово, брат. и не так страшно. Как делишки? Что можно сказать об этом автомобиле? Вот Это... просто, что Это моя камера. было? Not show me blood pressure high. Me nah not talking. Maybe me bully come to your eye. Me walk with me tablet, them they keep me from fly. And the crib is the program, you're the eagle go and cry. Everybody see me man, and you know that I no lie. Me shut you from me, and you're dead in a July. This are the real thing, yo, this are no sci-fi. Me gonna be talent, and they pick up Wi-Fi. Me gonna go soft. Me gonna go soft. Me gonna go soft. Me gonna go soft. Not show me blood pressure high. Show me blood, show me blood, show me blood. Show me blood, show me blood, show me blood pressure high. Show me blood, show me blood, show me blood. Show me blood, show me blood, show me blood pressure high. Show me blood, show me blood, show me blood. Show me blood, show me blood, show me blood pressure high. Pressure high, pressure high, pressure high, pressure high. Ну что ж, ваши аплодисменты! Ребятки, вы вообще отожгли, красавчики. Россия, международное соревнование. Ну сейчас покажете себя, красавцы. Да, пятачок, вообще молодцы, ребята. Ну что ж, продолжим наш заезд. Дорогие друзья, уважаемые гости, следующий наш участник. Нифига вы какие угарные. Иркутск, Руслан Курбанов. Вы кто? Вы кто? Вы кто? 95-го года выпуска. Я полюблю. У тебя уже ресницы вылезли. Да? Да, сильно длинные, надо обстричили козырек. Все выезды, потом... Че, вы тоже так круто, наверное, танцуете, судя по костюмам. Ты меня убить решила? Давай, жги! Все, молодец. Прикольно, как у вас. Можно и к вам, дорогие? Че там, че там? Хе-хе-хе-хе-хе. Приятного аппетита! Вкусная пицца. Да?
дай откусить. Кто-то говорит, это мир жестокий, бессмысленно мечтать, обивать пороги. Безумные будни приняты, где-то что-то тикает. Ты поменяй пластинку, смени мотив. Слышишь, как сердце стучит, но мы же рано уходить. Мы в музыке сможем немало людей спасти. Быть может, с этой песни у тебя вырастут крылья, за спиной появятся силы. Вдохновение пришло, пусть учащен, ты не сломался, амиго. Твои мысли в расход, если не сделаешь шаг, то не поймешь, что впереди, поэтому иди. Живи здесь и сейчас, прошлое стать просто, тебе все можно, все возможно. Тебе нет никаких сил. За горизонтом много кайфовых дней. Тебе все можно, все невозможно и возможно здесь и сейчас. Но теперь специально на эту видеокамеру. Теперь специально на вот эту видеокамеру, чтобы вы потом себя наблюдали. У Юрки Цыгана на официальном паблике ВКонтакте, в Ютубе. В общем, следите за новостями. Мы с вами немножко покричим, чтобы вы не были такими тухлыми. Окей? Договорились? Город 355 лет. Поехали, ну-ка, заметим. 3, 5, 5! 3, 5, 5! 3, 5, 5! 3, 5, 5! Скажите 3, 5, 5! Ну, так дело не пойдет, так дело не пойдет. Толя замер просто так, с этой сцены не уйдет. Так дело не пойдет. Дело не пойдет. Короче, кайфуйте. Живи здесь и сейчас. Прошлое так просто. Все, что хочешь, все можно. Все можно тебе. Нет никаких стен, докажи сам себе, докажи всем. Иркут, салют, всем привет. Нас этот мир никогда не разрушит. Мы сбиты метеоритами, снова напрочь разбиты. Мы нами написаны строгие строки. Такие строчки там: река уносит мысли к родным берегам. Вот когда писал, думал о Иркутске. Это вообще кайфово, Родина греет. Я на карте хотел отыскать себе место. Каждый день одержим был идеей, оставляя сотни разных заметок. Думал, что стану мудрее. Перебирал свои старые записи, переварить хотел всю эту смесь. Искренне верил без доли сомнения. Для меня где-то там что-то есть. Но случается, мы ошибаемся, окружаем себя разной мелочью, обрастаем ненужными связями. В итоге все это незачем. Дай мне камеру быстро и раньше. Я сниму их всех на видео, чтобы все потом смотрели твой паблик и это видели. Вряд ли мечтать тут мы перестанем. Я закрою глаза вдруг, растворюсь в спирали. Моя нирвана, мой маленький остров, облачный атлас. Я взрослый. Вот такой трек спокойный, прям вот. Я вижу, многим он понравился. Устали? Нет? Или вы ждете конкурсе от радио МСМ? Или Славка Ширяева соскучишься? Вот. И я по традиции приезжаю, чтобы вам подарить вот это настроение, свою вот эту частичку души. Редко бывает здесь, редко. Ну, метко! Вот это самая легендарная песня про Иркутск. Сейчас, мне кажется, людей будет еще побольше около сцены. А можно на эту машину на крышу? Нет? Такие ходят звезды по кругу, протяни ему свою руку, береги его, как синий сока. То место на карте России, где ты живешь, тебе дорого. Отец Байкал, а в городе место. Знаю, здесь такой город, на карте есть такое место. Замирает сердце, заставляет задыхаться. С этой природой трудно
ему свою руку, береги его, как свидетельство ока, то место на карте России, где ты живешь, тебе дорого. Юр, потяни на камеру, пожалуйста. Всем городам, всем берегам музыка объединяет нас всех вместе. Открой глаза, давай просыпайся и вперед по волнам. Всем городам, всем берегам музыка объединяет нас всех вместе. Открой глаза, давай просыпайся и вперед по волнам. Всем городам, всем берегам музыка объединяет нас всех вместе. Открой глаза, давай просыпайся и вперед по волнам. Всем городам, всем берегам музыка объединяет нас всех вместе. Всех вместе. Воу-воу-воу. Да-да-да-да. По волнам. По волнам. Слушай, тут же все гудят, да, как бы, ну, Да. тачки спортивные, там, да, гудят. И чё? А у нас-то не гудит же, да, типа, ну, у нас же такая внедорожник, Так, да. и чё? Давай там, слушай. Подписывайтесь на канал Федьки Иванова. Как называется канал? Томас 858 и 8. Вот Две так вот. восьмерочки в конце. 6, 5, Подписывайтесь 4, на его канал тоже. Ставьте лайки. Вот здесь вот или вот здесь. Вот здесь подписаться. Давайте сделаем следующий вопрос. Соберитесь вместе. Так, быстро, блядь! Быстро! Ой, блядь, я закрыл. Не открывается? Все, пока. Это что за... Сейчас, подожди, братан. Я не ожидал, что так получится. Ребята, у нас тут ЧП. Я закрыл там парня, а у вас ручки нету. Как открыть? Никак? Нету. А нехрена себя вести так, братан. Сказали, нет ключа. Как нету-то? Ты чё? Я ни в чем не виноват. Ходил. Откройте его. Все, удо. Нифига как получилось, так круто. Пошли следующую. Это не круто. Пошли следующую. Там открывается все. Вот стул большой открыто. Да. О, девчонки, а можно попробовать? Я в пионерлагере барабанил. Поснимай. Алло. Здорово. Это кто? Это кто? В смысле? Да ты выдыхай нахуй, ты, блядь, ёбаный. Нихуя на Байкал Мотор Шоу. Вот так вот, все я могу. А вон дядя Степа великан. Ну, может, сегодня арестуешь? Сейчас у мужиков голова закружится. Финальное шоу. Закрываем. Слушай, Наше шоу балета «Брак первый». профилируй. Не долетело. Отдайте, пожалуйста, дело. Сейчас охранник заберет себе это. Да нет, я не думаю, что он заберет серьезно. Вот же. Нет, вот видишь, поступил по справедливости. Девушка стояла рядом, понимаешь? Молодец. Друзья, обязательно подписывайтесь на канал Юрка Цыган. Всем мир. И ставить лайки не забывайте, ребята. Сейчас напугаем победительниц.
Че, с победой, девчата? С вас рубасик. Это я посопутствовал, между прочим. За мою поддержку. Я тебя поцелую. Сучки. Скажи, шла Саша по шоссе и сосала супер. Супер? Да. Шла Саша по шоссе и сосала супер. Это был ее основной заработок. До меня дошло. Ай, почему она не блондинка? Да блин, я устала, я 2 дня, блин, точнее 1 день на жаре, на пилоне, кверх ногами. 1100 километров пройдено пути, вы представляете вообще? Ну покажи жопу, ладно. Что показать? Жопа. Потряси. Все, я устала уже, трясти чем можно. Грудь не трясется. Рак.